Супер шанс, супер шанс, супер шанс, супер шанс! Да, миледи, это дама моего сердца. Эй, снежная королева, что ты тут устроила? А я в плавках такой красавчик. Самое время поплавать. Ребята, я всегда чмокаюсь при встрече, но сегодня давайте обойдемся без этого. Искра, промелькнувшая между нами, вызвала замыкание. Просто отбери у него карандаш, малышка. Я больше люблю черный. Подчеркивает глаза, не считайте? Если ты увидишь меня без маски, тогда ты точно не устоишь.